Друзья, Киев таки затопило. Печальное пророчество сбылось. Киев ушел под воду. Правда, это Киев в миниатюре. И, собственно, просто музей миниатюр зданий Украины. Находится он в гидропарке. И его реально подтопило. Возможно, пророчество про подтопление Киева, оно было связано вот с этими домиками. С этим музеем. Вот и все, друзья. Наконец разрешилась проблема. А то нам пишут: это вам за то, это вам за сё. Киев зальет, Киев пойдет на дно. Вот оно, сбылось, друзья. Ура, фух, можно выдохнуть. Причем затопило не всю территорию этого парка миниатюр в гидропарке в Киевском, а всего лишь какую-то часть. Остальные все красивые эти миниатюры, которые представляют всю нашу Украину здесь, они все стоят целые, ну в смысле сухие. Есть небольшие лужицы, как вы видите, между ними можно пройти. И можно их разглядывать. Друзья, вход в этот парк, чтобы посмотреть на эти миниатюры, стоит 150 гривен с человека. А я вам их покажу бесплатно. Правда, не все. Вот здесь даже на каждой табличке написано, что это за миниатюра, в каком городе реально она стоит. Красивенький мостик такой, якобы через речушку. Но он, по-моему, на последнем издыхании, он уже такой разваливается. Ну и написано: мост на ремонте. Половина парка залита водой, мост на ремонте. И они не стесняются брать деньги за вход сюда. Прекрасно. А кто сказал, что на трапезном храме в Лавре почернели кресты? Нормальные кресты. Не вижу никаких почернений. Если что, можем намазать. А это Пизанская Лаврская колокольня. Она скоро упадет. По крайней мере здесь. Ну а пока я рассматривал экспонаты, радовался тому, что Киев настоящий все-таки не утонул, Лада ждала меня здесь на лавочке. Привет, Лада, поздоровайся с нашими зрителями. Мы сэкономили на тебе 150 гривен. За эти деньги мы сможем съесть 2 шаурмы или одну дорогую. Ура. Все, идем дальше. Я все посмотрю в видео. Да. Можно не ходить. Тебе понравится, да. В видео даже лучше. Сидишь себе на диване и смотришь. Не надо бегать среди этих луж, кстати. Я бегал там по лужам. Друзья, всем привет! Вы в настоящем моменте. Мы сегодня с Ладой приехали в гидропарк. Насколько я знаю, станция гидропарк, станция метро, совсем недавно стала работать. Раньше поезд проезжал ее просто транзитом. Ну, во-первых, конечно же, был не сезон, была зима. Лада уже увидела какие-то красивые тюльпанчики, хочет мне их показать. А теперь вот начинается здесь, разрешили посещение гидропарка, и мы хотим побывать. Здесь, конечно, еще пустынно, ведутся какие-то подготовительные работы. Вот парень ремонтирует брусчатку, не брусчатку, какой-то настил деревянный ремонтируется здесь. Все эти ресторанчики сейчас стоят пустые, народу почти нету, поэтому мы выйдем сейчас на Венецианский мост и сразу посмотрим на уровень воды в Днепре. Кстати, вот этот остров, по которому мы идем сейчас посредине Днепра, тоже называется Венецианский. Поэтому и мост Венецианский. И кроме того, здесь есть еще пролив Венецианский, который течет под мостом.
И пляж венецианский с той стороны, я его потом покажу. Так. Мы в Венеции, да? Здесь- И затоплено точно так же, да, все в воде. Ну да. А вот, кстати, вижу уже первые подтопления. С этой стороны не очень заметно. Ну, тут есть какие-то... Вон навесы стоят в воде. Это так себе. А вот с той стороны там как-то что-то наблюдается. Какие-то крыши плавают прям. Пройдем туда, посмотрим. Давайте сразу перейду сейчас вот эту дорогу и покажу вам на ту сторону, пока мы здесь. Ну вот, стоят вышки, с которых летом прыгают. Это аттракционы, канаты так называемые. Не знаю, тарзанки какие-то, да. Но они стояли, раньше вот их основания стояли на суше, а теперь вот в воде стоят. Так-то, в принципе, здесь есть еще куда в воде подниматься. Ничего особо страшного нету. А там дальше мы видим левый берег Днепра. Точнее, честно вам сказать, вот я посмотрел по карте, когда мы собрались сюда ехать. Это дальше там течет не Днепр, это Десенка. Река Десенка или Чорторой называется так река. А вот это Венецианский пролив. Вот сейчас мы над ним. Ну вот мы спустились вниз. И сразу тут можно видеть, какой-то домик плавает. Здесь были ступеньки. Через такой красивый мостик можно было перейти. Вон на ту сторону как-то здесь дорожка была. Можно было прогуляться раньше. А сейчас, видите, ступеньки уходят под воду. Вся дорожка под водой. И мостик стоит вот такой одинокий среди воды. Вообще здесь все деревья в воде. Ну, это такое место, которое залило. Пойдем сейчас на пляж, который называется Венецианским. Вот он пляж, сейчас пустынный. Кстати, у нас сегодня 18 апреля 2023 года. Погода уже потеплее, чем была. Плюс 12 градусов тепла, солнышко даже выглядывает. Приятно стало находиться сейчас здесь. Небольшой ветерок. Решили с Ладой посетить гидропарк. Мы здесь не были очень давно, как обычно. Эту спортивную площадку, всем известную, не затопило. Здесь, кстати, летом собираются такие качки и всякие люди, которые любят своими мышцами поиграть, показать себя, позаниматься спортом при всех. Вообще, это очень людные и популярные пляжи в Киеве. Посмотрите, как подтопило эту игровую зону здесь. Сейчас я иду по такому парапету, ой, чуть не упал. С этой стороны был просто песочек, пляж. Ой, надо быть аккуратным, я все время ступеньки пропускаю. Это была просто разделительная полоса и, видимо, как лавочка такая себе. А вот эта вся зона, где дети игрались. Вся эта песочница детская со столиками здесь. Ну, просто парк такой себе был. И вот он весь в воде. Вот он весь плавает. А смотрите, я иду уже по парапету, который буквально уже вот на уровне воды. Я еще пока ноги не мочу. Но чуть дальше там у меня будет сложнее пройти. Вот какая красота, детская площадка прямо в воде. Было бы любопытно посмотреть, как дети в этом играются. Детям бы понравилось, честно вам скажу. Они пришли бы здесь, прям спускались бы в воду, если бы вода не была такая холодная. Это уже теперь не гидропарк, это уже аквапарк. Хотя гидро имеет то же самое значение. Аква, гидро. Вон там машина едет через воду. Как люди на машинах не боятся в эти лужи глубокие заезжать, я не знаю. Стол стоит прямо в воде. Здесь только не хватает людей, которые сидят и выпивают. Так, друзья, это как в той пословице детской.
Вот досточка кончается, сейчас я упаду. Про бычка. О нет, я тут, наверное, не буду рисковать. Хотя, наверное, буду. Как быть? Смотрите, какое течение. Я просто боюсь камеру замочить. Боюсь я замочить. Пойти туда дальше. Нет, я не переступлю. Очень глубоко. Ну, 50 сантиметров по колено мне здесь будет воды, и я туда не пойду. Точно не переступлю. Просто покажу вам эту картину как есть. Вот, это Русановский пролив. Нет, это Венецианский пролив, а дальше Русановский пролив. То я уже их начинаю путать. Ну, дальше вообще Русановка там на левом берегу. И вот это все в воде. Возможно, мы сможем зайти сюда же с той стороны, если обойти. Сейчас посмотрим. Атлада тоже сюда ко мне крадется. Посмотрите. Страшно ходить. Лада опасается. Оно Как еще бы- все под ногами вот так вот ходит. Чуть-чуть, оно не очень устойчиво. Посмотри, какая романтика. Не Ну хочешь да. чайку попить? Хочу. Но как туда дойти и как туда присесть? Лодки нет. Да, тут, кстати, не хватает лодки. Все, посмотри, как дальше. Мы бы могли пройти дальше, но я не рискую. Говорил. Там ну по колено надо ноги замочить. Это разуваться надо. Пойдем. Пойдем. Выходи. А птицы-то как поют, да? Птицам нравится. Все-таки весна. Ну да. Сейчас покажу мостик с этого ракурса. Вот красота. Скоро уже, через какой-то месяц, а может меньше, здесь будет полно людей. Все это просохнет. Люди будут лежать здесь, загорать. И будут смотреть, как это было только на наших видео. А вот знаменитая площадка тяжелоатлетов, которые летом здесь приходят и тягают всякие тяжести. Смотрите, прямо куча всякого железа. Ну, правда, уже такое, как бы, старенькое, ржавенькое тут во многом. Ну, сюда навешивают всякие разные блины вот такие. Это просто разного веса здесь. Не знаю, никогда не занимался тяжелой атлетикой. Ну, видимо, вот это вот разнообразие предполагает здесь накачку совершенно разных мышц. Видите, какие-то траки, гусеницы, веревки, устройства какие-то невероятные. Друзья, это вот какие-то кулибины понаделывали самодельные, вот мне кажется. Это похоже больше на какие-то станки или на пыточные какие-то. А тут крюк, гляньте, крюк висит просто. Боже, кто это все соорудил? И тут бесконечное поле этих вот. Это какие-то кулибины поприезжали сюда и сделали. Ни разу не спускался, друзья. Вы смотрите, какие агрегаты. Надо будет посмотреть в действии, как люди это все качают. О, так, тут пружины какие стоят. Мамочки. Вот это да. А тут в тракторной бригаде в селе я таких железяк не видел никогда, как здесь. Уникальное место. Что это? В качестве всяких подвесов использованы детали от тракторов, комбайнов, машин. Ну просто шикарно. Вот так люди тренируются, поддерживают себя в форме. Ну что ж, пойдем смотреть на воду еще дальше. Друзья, ну что я вам скажу? Мне кажется, вода уже немножко отступила. Посмотрите вот на этот мусор на дорожке. Это явно был край воды.
Возможно, вчера еще. А теперь вода отступила немножко ниже, но по-прежнему еще вот лавочки в воде. И тот живописный мостик недоступен, вне досягаемости. Если смотреть не только на подтопление, а вообще на гидропарк, на его аттракционы, то можно заметить, что он сейчас вовсю готовится к лету. Ну, к сезону, к весне, в принципе. Вот смотрите, здесь появился новый забор. И он стоит на новом бетонном укреплении. Из щебня сделано красивый такой. Раньше здесь просто было, вот насколько я помню, ну я был уже давно здесь, я еще летом до войны не приходил, наверное, 2 года меня здесь не было, не видел я, что здесь раньше было. Теперь здесь сделали такой спуск к воде со ступеньками. Ну и там, видимо, еще можно было ходить раньше. А вот на той стороне, посмотрите, там вообще не видно пляжа. На той стороне там нудистский пляж летом обычно. И там такая широкая полоска была песка. А теперь просто деревья и кусты. Песок начинается вон только оттуда. Это Труханов остров. А еще с этой новой набережной здесь, в гидропарке, прекрасно видно правый берег на центр Киева. Видны дома на Старокиевских холмах, Печерский район. И Лавра видна даже. Вон там вдалеке купола сияют. Теперь мы вышли на другую сторону от метро. Это, можно даже сказать, основная часть Венецианского острова. Здесь вот эта главная аллея. Пустынные стоят рестораны, что очень странно выглядит. По-моему, они не работают все еще. Ладно, пытается узнать, можно ли что-нибудь здесь купить, хотя бы какой-то пирожок съесть, но вряд ли. Нет, они работают, только никого нет. Глинтвейн. Глинтвейн все-таки можно. А если идти туда вдоль, то можно выйти на танцевальную площадку. Кому за 60, да? Или как там танцевальные площадки были. То есть какие-то люди готовятся к открытию сезона. И, видимо, уже ждут посетителей. Но нету ни погоды, нету выходных дней. И поэтому мы здесь гуляем одни. У нас на кассетнике кончилась пленка. Да. На нашем кассетнике уже давно кончилась пленка. Ее заживало. Грустно. Но зато есть в этом своя собственная какая-то прелесть. Вот видите, стоит аттракцион. Это солнышко. Сюда садятся 2 человека и крутятся вот так. Да. Но он уже, по-моему, в таком состоянии, я бы на него не сел. Я думала, какая-то железяка просто металлолом стоит. Не-не, это качеля. Жесть. Пойдем. Помнишь, Леша прокатался так, а потом целый вечер не мог прийти в себя, его тошнило. Пошел небольшой дождь, мы проголодались, услышали, играет музыка в этом ресторанчике. Ресторан называется Фабар. Зашли, ресторан работает, можно попить чаю, нам дали меню. Здесь можно на летней площадочке сидеть. Еще одна летняя открытая веранда, Лада там сидит в краю. Вот, и я даже загляну для вас вовнутрь. Покажу, здесь такая атмосфера. Полумрак. Вот. Пока, конечно, нету посетителей, но здесь уже подсветка работает. Музычка играет. Пустой зал. Но нам гораздо удобнее сидеть здесь на воздухе. Лада там изучает меню. Ты выбрала, что мы будем? Нет, выбираю. Угу. Тут, главное, что тут так хорошо на диванчиках, удобно. Цены такие. Цены должны, да, соответствовать.
Ну смотри, мы с тобой сэкономили 150 гривен на входе в этот музей миниатюр. Я зашел один, поэтому мы можем 150 гривен тратить смело. Видите, какая у нас арифметика? Здесь солянка 120 и борщ 120. Ну, ресторанные цены, да. Смотри, ну мы хотим просто чайку попить. Почем здесь чай? Найди. Или кофеек. И все. Ну, мне уже принесли кофеек. Стоит кофеек 45 гривен, такая чашечка. В принципе, это для ресторана очень хорошая цена. Недорого, я вам скажу. Потому что 35 гривен стоит в бумажном стаканчике на углу, там где и посидеть нельзя, а здесь мы на диванчиках все-таки сидим. Это классная цена. А Лада ждет своего бульончика. Я, как всегда, то жду, пока Виталик посмотрит Музей. все интересное без меня. Теперь Виталик пьет кофе, а я жду. Я жду. И можно сразу счет на карточке. Очень вкусно. Мы перекусили за 167 гривен. Это практически те 150 гривен, которые мы сэкономили, когда Лада не пошла смотреть на миниатюры. Добавим еще 17 гривен и все. Видите, какая экономная у нас сегодня, какое экономное путешествие. Так, друзья, на улице сильный дождь начался. Мы по-прежнему сидим здесь в ресторане. И поскольку мы уже не сможем никуда пойти, поэтому мы с вами прощаемся, друзья. Желаем всем мира, счастья. Оптимизма и веры в то, что все беды наши скоро закончатся. До новых встреч в наших видео. Пока.